Это импровизация. Мне сегодня моя анкл, тетя Люб. В общем, импровизация. Значит, стали нравиться мои сказки у камина. Я думал, что они так и будут востребованы. Хочу сказать про меня. Мой герой философ. Вот он попал в такую вот историю, когда столкнулись две энергии. Вот добро и зло столкнулись. И, конечно, добро, но сильнее. Я потом расскажу про его свойства. Я хочу дать определение силы. Вот сила, которую сейчас считают насилием, вот сила в насилии, она идет, знаете, откуда? Это на самом деле глубина этой. Я думал, что это не сдержанность. Я всегда считал, что это не сдержанность. У меня даже есть сказка про императора. Но это глубже. Вот глубже надо о чем подумать и о чем задумался философ. Он задумался откуда истоки идут вот этой вот злобы. Понятно, что сила, она всегда присутствует на Земле, и сила, она является основным, конечно, здесь качеством и свойством управления. Но внутри самого человека вот тот, который силу делает насилием, возможно, подвержен, есть такое слово, вот надо каждому над ним медитировать, за что философ взялся. Он взялся самоугождение. И вот здесь вот это вот зерно самоугождение, когда человек себе все позволяет, и это проявляется особенно с алкоголем, когда человек превращается в человека-животное. Возможно, при долгом алкоголическом опьянении из человека выходит дух, и он остается со своим животным началом. Так вот, вот эта несдержанность, она